Доброе утро, я Ирина Лисовская, салон Каминов, и сегодня я хочу вместе с вами разжечь камин и при этом протестировать разные виды распалок, которые есть на рынке для розжига камина. Такой маленький тест-драйв и посмотрим, какие распалки более эффективны. Итак, 4 вида распалок. Это парафин с ароматизатором, целлюлоза-парафин и древесная шерсть и натуральные жиры. По итогу теста самый классный огонь, самый высокий яркое пламя дают эти распалки такие из древесной шерсти и рулонного плана. Мы раньше пользовались только такими, сейчас мы приобрели и для себя, и на продажу вот такие еще рулоны. В принципе, они лучше всего горят, они действительно дают высокое яркое пламя, дольше всего горят, и кроме этого, как бы ни было, это украинский производитель, и я предлагаю поддержать наше отечественное производство и вкладывать деньги в наш продукт. Надеюсь, видео было полезным для вас, и до новых встреч!